Здорово, народ! Сегодня мы с вами играем соло из песни It's My Life, Bon Jovi. Почему бы нам это не сделать? Оно очень простое, тем не менее, такое яркое и запоминающееся. Когда я играю эту песню где-то, я обычно играю вот с этим своим стареньким процессором, и у меня есть здесь вот такой вот звук. Я с педалью, видите, играю, если вам не видно, то у меня здесь педаль. И здесь на этом процессоре несколько звуков, которые я могу играть, то есть на А, на О, на И. Конкретно сейчас у меня сделано на... на Ай-Яй. Это, конечно, совсем не тот звук, который у нас есть в оригинале в этой песне, там играется на более замудренной примочке. То есть нужно самому выговаривать эти слова и играть вместе с гитарой, то есть это совсем другой принцип. Итак, соло начинается у нас вот с этих двух нот. То есть это у нас на шестом ладу шестая струна и на седьмом ладу тоже шестая. Либо вы можете сыграть их и на пятой струне тоже, соответственно, первый, второй лад. Дальше мы с вами делаем такие однотипные подтяжки. То есть они делаются на пятом ладу. То есть это если мы сыграем ноты, получится. То есть просто пятый, шестой лад. Итак, поехали. И уходим мы с вами на третий лад пятой струны. Дальше у нас с вами идет вот такой лик. Это у нас пятая струна, десятый лад. Четвертая струна, десятый лад. И третья струна, восьмой лад и десятый. И подтяжка у нас идет на тон до двенадцатого лада. Итак, еще раз. И с нее мы съезжаем. Просто по пентатонике, то есть мы здесь с вами зависаем. Играем три раза дальше, еще эту ноту. И сыграем все вместе. Я играю именно так, вот именно вот эти лады. На мой взгляд, больше всего похоже. Но вы можете в табулатурах также найти вот такой вариант. И даже вот такой. На мой взгляд, играется точнее вот так. Ну, либо вы можете играть по пентатонике тоже. И, значит, у нас эта фраза заканчивается вот так. Это у нас, значит, нота соль, третий лад. Дальше мы идем с вами вот сюда. Я заканчиваю всегда на квинту. В принципе, это у нас и есть все соло. Давайте сыграем его еще раз. Что ж, на этом разбор закончен. Скоро увидимся. Пока.